хорошо, сейчас вот, э, масса осваивает роботы, по сути. Ну вот, робототехника, на действительно, роботы, так сказать, вот, как все, э, все как завещал Уэллс, да, прилетели только не на, не на, землю, да, эти вот треножники с, пластирами, с бластерами и с лазерами, прилетели наоборот, ну вы помните, что э, в В это... Юлиосите, да, у него же лазер есть, собственно говоря, причем довольно мощный, вот, которым он прожигает эту, собственно, породу на Марсе. Вот. Вопрос просто в том, что ну, для меня это уже не на бытие человека. То есть до каких-то моментов, до каких-то пор модифицированный человек это еще будет человеком, но если дойдет очень далеко, ему все тоже космос будет не нужен. Понимаете, в дело. Важно, чтобы все-таки человек полетел на Марс, полетел, может быть, к звездам. Ну, может быть, модифицированный, но не да, не, не крокодил, так сказать, и тем более уже не робот, понимаете? Робот тоже может лететь, но если нас заменят роботы, то... Это все равно, знаете, у меня ощущение, вот это глупое сравнение, что вот я умру, например, а может быть после смерти мы где в другие галактики, попадаем, может мы летаем между звездами. Ну вот мечта осуществилась, но я уже не буду человеком при этом. это уже будет что-то другое. Ну, если маленькая снимали то есть не буду. Как бы, в том, что типа, да, действительно трансгуманизм это крайне интересная тема, поскольку действительно ведется огромное количество исследований как психологического характера на тему того, насколько человек мы считаем человеком и что вообще составляет человека как того, И как может сознание в связи например, с изменениями его тела, в частности, и концепция все меняется, и вся нервная система и так далее. Но сейчас можно вспомнить, например, то, что весь Мановский центр Израиля, например, уже делал биологический компьютер уже сколько лет, шесть, например, то есть более того, что э, уже есть модели, насколько я помню, уже действующие модели, работающие на нейронах, просто вот, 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 и нейронные интерфейсы, в частности, которые с этим взаимодействуют. Да, действительно, это один из этих векторов, еще действительно один из больших страхов, который, кстати, как правило, по противопоставляется, как правило, как раз про технику. То есть, если вспомнить, например, ту же самую Тюну, помните, там вот был конфликт, почему действительно робот, роботизированная технологическая цивилизация в итоге развалилась и разрушилась, и почему все-таки человек начал модифицировать свою вот силы и просто принимать возможные мутагены для того, чтобы улучшить себя лично, а не строить робота, потому что иначе все розы включались в игру в более сильный опыт, в более сильный искусственный интеллект. А вот человек, в а основном, сильно, конечно, же, это более средневековый такой рыцарского формата, даже иногда где-то. регионального формата, вот дискурс, но тем не менее, вы можете до почему-то этот модель. Кстати, это вам интересно. Хотів додати, тому що робототехніка – це, радше, ця лінія, тобто, яка продовжує лінію цього технологічного оптимізму 19-го сторіччя. Це просто девайс, це техніка, яка тільки, тобто, стає все складнішою, все довершеннішою, все, все ефективнішою. Але, в принципі, це та ж сама лінія. Це не настільки радикальне зміна самого себе, зміна власного тіла, власного, власної свідомості. І, дійсно, хоча в того ж самого зі моїх багатьох інших в принципі, прописаний страх перед роботами. І це продовження того, що знову ж давнього страху перед технікою, технологічним прогресом ще з ХІХ століття, після революції верстатів, etc., etc. проте насправді зараз ми вже не боїмося роботів, ми не боїмося девайсів. Ми Ну, не знаю. Як, як і мене, наші дійсно ми боїмося тобто, зміни себе втрати, втрати цієї міфічної людськості. Тобто ніхто не знає, що таке людина. Це питання, на яким філософи бились тисячоліття. Платон дав визначення людини. Людина це двонога істота без пір'я, на чому принесли обслугованого пірня, яке висвітлоне на Платона. Платона, ось твоя людина дивись на неї. І нічого нового, після цього фактично філософи не змогли звикати Платону визначення людини. Як на мене, не варто би спеціатизувати бути цим цим півнем, пільним, який кинули під мого платону. Треба дійсно, тобто перспективним шляхом, хом, би він не був жорстким для когось. Я знаю. А, де ви хочете того, добавити сказати про те, що станки посанній на роботі техніки є і доволіки багато, особливо через сповне останні годы. Ну, ну, і специалисты, наприклад, сповне, як з машини, да, наприклад, до і воно, щоб успішний інтелект, до этого було, ну, Господи вот забыл уже еще один. Э -э в общем, около десятка, где-то вышло в общей сумме, если там менее известных очень много. Но э суть в том, что э если опять-таки типологизировать страх человека перед роботом, от страх, то есть его существом, который он сам создал, то на самом деле это мифы, наверное, еще связаны еще, наверное, где-то с его наверное, Колема еще первым. Семен Франкштейна. Весь спектр. И в частности, все пигмалионы и так далее. Да, это абсолютно классическая тема. Абсолютно такая мифологическая, мифическая древняя, наверное, как мир. И это институт, вот мозг, это не институт, а вот именно как раз вопрос отцовства и преемственности. И вопрос божественности, можешь ли ты стать богом или можешь ли стать что-то, вот он на самом деле такой классический, и вот мы с ним до сих пор носимся, до сих пор нас это пугает. Просто проблема в том, что сейчас это стало реально практически возможно, действительно возможно стало. И вот это добавляет еще больше адреналина, и страха в этом вопросе. И сейчас актуализация происходит. Ну, вот как, раз, как раз это действительно все, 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 все вот то, что мы о чем мы говорим, э, возможности модификации человека, уход в какие-то реальности, тоже, опять-таки, тоже, ведь, не менее страшно для традиционного, так сказать, взгляда на себя и на мир. Вот. То есть все это касается политики, как бы, как, как, что выбрать социум, какой выбрать проект, и, и он за, будет принуждать, чтобы все следовали, например, если мы, скажем, выберем какой-то определенный вариант генной модификации всех к этому принудим, например. Или не выберем, наоборот, и принудим тех, кто захочет выбрать какие-то варианты. То есть, вот, ну, грубо говоря, вот там же был гейпарат, не хотел эту тему поднимать, но тем не менее, в каком-то смысле, вот эти вот воины, да, эти вот между правыми и неправыми, между либералами, возможностью быть и не быть, не становясь на чью сторону, просто констатирую, что это же как бы предвещает вот то, что а, ты сволочь, у тебя там есть, так сказать, какая-нибудь устроена девайс, как бы называется обычно в голове, да? Какой да. гаджет, ну не гаджет, да, что-нибудь. Ты уже сволочный человек, мы тебя убьем. Кстати, это в компьютерных игрушек уже есть, собственно говоря, yes, yes, yes. В, в Devil Machine, да, в Devil Sex есть, по-моему, было там, что ты железяка у тебя, то есть ты человек, в общем-то, все нормально, но у тебя какая-то железяка в голове есть, мы знаем, можно даже не, не, не выступать из головы, но мы тебя побьем, понимаете, здесь, мы можем даже убить за это. То есть, Э, то есть это опять-таки проблема, кто может себе это позволить, позволит это, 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 все, или это будет сделано для всех. То есть э, это своеобразные расовые предрассудки. То есть вот он социальная роль фантастики, которая уже это все моделирует на уровне кино, фильмов, на уровне компьютерных игр и так далее. Кода, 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 и, да. И, то есть это уже есть, фундаменталистическое ну вы же понимаете, что можно смотреть, смеяться там на традиционными ценностями, но когда дойдет дело до чипа, вы чего нибудь и или, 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 до какого-то определенного чипа, я вот на этот чип буду вот готов. А вот если мне вместо там, грубо говоря, руки вставят там какую-нибудь, не знаю, или что-нибудь, манипулятор какой-то очень странного, ну как бы, не знаю, формы, я скажу, что нет. То есть, вот, грубо говоря, и вот те, которые будут иметь только чип, будут бороться против тех, у которых будет все остальное, например, понимаете? То есть, возможно, миллионы вариантов, у них будут религиозные, так сказать, просто, пальпаджи, кратко подогнать. В основном, логика твоего выступления как раз и выплывает. То есть, если ты ставишь себе имплант в мозг, ты можешь себе ставить и лазер в руку. То есть, чтобы бороться с бабушками, которые боятся противоинфекционного воду,

не в шкоре крокодила, а вот в своей бренной оболочке, да, то есть, это мое, ну как бы личное убеждение, то есть, а э, это, что, остальное, да, там, гаджет или нано, или что-нибудь, то есть нано, если оно не служит космосу, понимаете, вселенной, это побег, это эскапизм, на мой взгляд, будет, понимаете, да, только компьютерные игры, только виртуальная реальность, только уход в какие-то миры, да, то есть это вот, как... в чем проблема этих скакунцов, да, из сайма как? Они прекрасны, это хорошо, но такое ощущение, что человечество устало и оставило свою миссию. Ну вот сейчас скажут мне оппонент, что никакого человечества миссии нет. Ну вот это будет повод, ну, не знаю, для дуэли, может быть, может быть для, так сказать, ну вот. Расплакаться. Нет, не расплакаться, а для доказать ногами и руками свою правоту, что все миссия у человечества есть, я считаю. Выпить по стакану чистого ГМО. <реш> Людина як біологічний вид сформувалася на планеті Земля. Умови планети Земля дуже специфічні і ну, в нашій священні системі точно унікальні, хоча вже є багато. А скажі, скажімо так, поки не доведемо протилежно, будемо дотримуватись гіпотези, яка має... Ні, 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 тобто ця гіпотеза вона найпростіша. Тобто, бо вона передбачає логіку. Тобто, Бульйон в Перміському океані та лезо, лезо тобто з усіх можливих пояснень ми беремо те, яке найпростіше. Ми відсікаємо всі зайві сутності. Тобто, щойно будуть наукові дані про іншу планету, окей, я сам перше це прийму. Ось. Але Сформувалась, не сформувалась, будемо вважати, що сформувалась, але принаймні дуже довго еволюціонувала людина на планеті Земля. Це є природні її умови. Дуже наївно і дуже ненауково вважати, що так просто можна взяти, вичленити її з цих умов, закинути кудись, там вона буде жити. Скоріше за все, вона там помре і навіть ще по дорозі. Це і так вже велике досягнення для людини, що вона змогла вилетіти в космос. З великими труднощами, не всі, з великою підготовкою, з великою реабілітацією після цього польоту. Mm. Та, Але це вже mm. велика висягнення. Для того, щоб йти далі, треба тут платити. У мене зразу репліка. Я, ну, я, я зрозумів, в чому сенс був, і зразу хоче собі себе так сказати, трохи поправити, сказати так, як треба потрібно було сказати самого початку. Що, в чому ескапізм, В чому ескапізм? Mm. Мені здається, всяких технологічних постов. Тобто зміни себе або зміни свідомості. Ми можемо змінювати. Ми навіть і зараз використовуємо якісь таблетки, якщо потрібно це. Да? Ми можемо там, дуже простий гаджет собі, якщо проблеми якісь з серцем, ми якийсь собі простий гаджет, ставимо, що ви кардіостимулятор. Немає в цьому проблем. Проблема, проблема лише в тому, що коли ми вибираємо е, напрям найменшого, е, найменшого супротиву, це є проблема. Тобто ми використовуємо технології не для того, щоб пізнати себе і космос. І, ну, Що таке космос? Це фактично ну, символ безкінечного, без безкінечності. Кін, без якщо, від, від від, якщо ми відказуємося від цього, ми кажемо, що це нам не потрібно. Ми не використовуємо будь-які нано, там ще ті, лише якіграшки для того, щоб втішитися в цьому ілюзорному світі, який создають ці технології, то це і є ескапізм. Це і є те, що ми фактично звертаємо з того шляху, який нам був заповіданий в цьому певні. Не в Біблії, ким? людським духом. большая торговорочка, в частности, мы говорим о том, что космос действительно очень с большими проблемами было вообще достигнуто это возможно, хотя в космос вообще выходом первую космическую, вообще на земное пространство. Нужно а, можно вспомнить действительно эпоху великих географических открытий, когда то там, например, морские путешествия были возможны только вдоль берегов, и на большие дистанции стали возможны гораздо позже, и как только стали возможными, действительно начались куда более дальние поиски, действительно пошло своим нового мира. Но тут опять-таки стоит вспомнить такой небольшой момент, что человечество все-таки как биологический вид остается диссикативной системой, то есть открытой динамичной системой. Как любая биологическая жизнь, на самом деле она подчиняется не такому большому количеству достаточно опять-таки простых законов. Это что? Это действительно размножение, доминация и распространение своего ареала. Пока что мы не можем распространить свой ареал обитания вне Земли. А как мы знаем, Земля, на самом деле, наша Солнечная система, штука довольно хрупкая. То есть один метеорит взрыв Солнца могут произвести такие пунктуации, что мы просто не выживем. Распространение нас в космическом пространстве действительно может обеспечить и некоторое бессмертие человеческому виду. Это сугубо биологическая, абсолютно такая простая закономерность, и это абсолютно такая же простая задача. Чем быстрее мы действительно поймем, что это возможно и что это необходимо, тем быстрее усилия будут приложены в этом направлении, чем быстрее человеческий биологический вид станет доминирующим уже на более широком поле и может составить конкуренцию, например, я уверен, честно, что есть другие какие-то биологические или не биологические, кремниевые формы жизни. Действительно, то есть мы сейчас скажем так, на самой большой политики и большой игры. Хватит возиться в жизнь. Ми говоримо про людство, як про по суті, пуп навіть на землі, а пуп космосу. А є один момент. Тобто, ми говоримо багато про екологію там, але це важливо тільки для людини, це не важливо для землі. Вибачте, коли земля з розжареного е, е, лави повністю вся перетворювалася на, е, твер, ну, на тверду е, землю, або е, вода створювалася, це була теж екологічна катастрофа якась. Ми е, людство, це якийсь тільки маленький період історії е, всієї землі і космосу. Тому е, наші потуги перейти ось на ареал. Е, Важливі тільки для, тільки для нас, якщо ми переходимо на рівень вищий, космічний, то ми є простим елементом е, все людство є простим елементом, не знаю, як якийсь Марс, Венера або щось таке. А що, От у мене до вас питання більш нагальне. Враховуючи, що дуже часто е, саме літературні герої є відповіддю на те, на заклики суспільства, чи, е, чи варто нам очікувати якихось супергероїв, е, представників е, ЛБГТ. Это не знаю, супермана. А если есть сейчас, что можно я представител говорят, это уже супергерой. Они уже есть. Они уже есть, но довольно давно. они действительно уже давно есть. Действительно, когда я в 50-х, ну возможно, впервые был в К сожалению, небольшой фанат, да, скажем, не моя личной аудитории, как я не вспомню сейчас. их. Но они присутствуют, да, действительно. Самое интересное, что есть такая мысль, что трансгендер первый путь первый шаг разговорена. Был... Ну так я понял, ну да, ну, как это, представители Можно? Ну, короче, да, представители ЛГБТ действительно уже, так сказать, супергерои по факту того, что они рискуют каждый день своей так сказать, жизнью. И, так далее. и не только. Они уже специально на себе поставили биологический эксперимент во многом заходить результаты до простые супергероинки и трещичься читать в и статья разумела что охенеста того и вот uh... был да, был... да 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 там, не знаю, известные люди, там, не знаю режиссеры, там, художники... Они все понимают, Так, кстати, Да, Так, друзья. Я консервация. Да, я Все-таки. На жаль, на жаль. Мы уже имеем результаты дискуссии.